Всем привет, друзья! Сегодня у нас Casio, линейка Silviana и серия AP450. Вот. Обратился к нам клиент с жалобой на то, что имеется дребезг при воспроизведении ноты. Вот такого вот характера. Это не дает, получается, клиенту нормально играть и, соответственно, очень-очень напрягает во время проигрывания, когда этот дребезг, скажем так, проявляется во время игры. Вот. Соответственно, было принято клиенту привести его к нам для полнейшего восстановления и, в принципе, будем его восстанавливать. Вот. А если вы столкнулись с данной проблемой, то у вас есть стопроцентный шанс ее восстановить, и эти шансы зависят напрямую от того, была эта материнская плата в ремонте ранее или нет. Вот. Очень многие специалисты не понимают, ну, скажем так, те, кто занимается клавишными инструментами, вот, ну, у нас нет по факту реально в России нормальных специалистов, которые бы понимали, как это в принципе работает, вот, и начинают делать абсолютно другие манипуляции, не связанные с ремонтом, ну, не связанные, скажем так, не с ремонтом, а устранение той причинно-следственной связи, вот, которая повлияла на данную работоспособность, точнее на данную проблему, вот, и, соответственно, они начинают прогревать процессоры, начинают паять не там, где надо, начинают разбирать клавиатуру, хотя проблема здесь абсолютно не в клавиатуре, вот, и, соответственно, это приводит к тому, что материнскую плату можно вообще, в принципе, потом утилизировать и не восстанавливать, вот, поэтому с выбором специалиста нужно как бы, ну, нужно не забывать про последствия и, соответственно, выбирать достаточное время для поиска, скажем так, того специалиста, который занимается этим направлением профессионально. Вот, соответственно, что можно сделать? Можно попробовать, ну, в домашних условиях попробовать произвести инициализацию сброса. Для этого вам нужно выключить инструмент и на выключенном инструменте зажать самую крайнюю правую клавишу. И не отпуская эту клавишу, мы можем, получается, нажать кнопку включения и ждем полной загрузки. После того, как инструмент полностью загрузится, отпускаем инструмент и инициализация сброса полностью произведена. Вот. Если данная манипуляция не помогла, то, к сожалению, дополнительных, скажем так, усилий можете никаких не прилагать, потому что, ну, не получится решить эту проблему. Всего, может быть, у 1% из 100 данная, скажем так, манипуляция помогает решить эту проблему, а во всех остальных случаях пока что нет. Но, по крайней мере, у меня как бы на столе каждый раз, когда мы это делаем, у меня такое как бы не проявилось. Для ремонта материнской платы вам надо будет отправить, получается, снять вот этот нижний пластиковый блок. Он находится в самом центре, он всего держится на 4 болтах, на 4 саморезах, так правильнее. И, соответственно, снимаете его и привозите. Там внутри расположены два блока, ну, 2 платы. Надо будет обязательно упаковать этот нижний блок так, чтобы его по пути не сломали. То есть делать какую-нибудь там картонную коробку, кто-то берет в пупырку, там, ну, метр берет, этого более чем достаточно, закручивает и отправляет так. Вот, и мы уже будем восстанавливать. Это инструкция для тех, кто находится в регионах. Если же вы находитесь в Москве и Московской области, я рекомендую привести верхнюю часть инструмента к нам. Для чего? Помимо того, что ремонт мы производим, мы можем произвести вам еще и сразу профилактику инструмента, потому что вся пыль, которая осаживается между клавишами, она осаживается на основной плате и далее, получается, путем легких вибраций во время игры, скажем так, она попадает под контактные резинки. Это усугубляет, скажем так, и уменьшает срок службы контактных резинок. И, соответственно, клавиши начинают либо выбивать, либо вообще не звучать и так далее. Вот, поэтому, как бы, ну, если вы, скажем так, столкнулись с проблемой, приводите лучше инструмент целиком. Соответственно, вы избавляете себя от рисков того, что при подключении платы обратно вы ничего не повредите и, соответственно, все будет нормально работать. Все, получается, контакты и свои данные я отправлю, точнее, напишу в описании под видео. Вот.
Если будут вопросы, связывайтесь. Обязательно скидывайте видео того, какая у вас проблема присутствует. И, соответственно, ну, я стараюсь как бы отвечать сразу, но если вдруг я сразу не ответил, наберитесь терпения и дождитесь полного ответа. На этом видео заканчиваю. Всем успехов!